На князей, на царей или даже сейчас на президентов, как смотришь, что не президент, то мессия. Вот этот президент принесет рай на землю. Это безумие. За это было приходить проклятие, потому что президент он не умирал за рай и никакой артист или кто там кумир не отдал свою жизнь и не отдает свою жизнь. Отдал Иисус Христос. Действительно, кто имеет эту власть? И когда люди, они просто надеются, в Библии что говорит? Надеющийся на человека, он проклят. И когда уже людей их уводят в ранах Мессии, и они тут рай на землю принесут, то это беда. И на сегодняшний день действительно живем во время этой кульминации, когда земля переполнена этими кумирами, этими идолами, которые люди поклоняются. Они не слушают проповедников, они не изучают Слово Божие, они не читают, у них нет тяги. То есть в церковь ходить, и вникать, возрастать в познании Бога, они не возрастают. Это беда, за это приходит проклятие и смерть. Поэтому давайте будем иметь разум и будем понимать и нести ответственность. Вы знаете, кто несет ответственность, когда беда какая-то приходит, что Бог говорит, тот же язык или что он пишет, Бог ему говорит, вот ты пророк, на тебе ответственность. Если ты не будешь предупреждать людей, кровь. И грехи этих людей, то есть все эти убийства, страдания, которые придут, будут на тебе. И он говорит, на ком? Он говорит, на тебе, на священнике, на военных, которые стоят, которые должны были предупредить, что будет идти Меч, беда. Война. И на вельможах, на политиках, князья. на князьях, которые должны заботиться о ком, о людях. И если они не заботятся, не предупреждают, тогда проблемы, когда приходят, Бог будет спрашивать именно из этих людей. И поэтому нам нужно понимать, кого мы выбираем, кого мы слушаем, лжепророков или лжеучителей, что мы слушаем, какие-то иллюзии, игры, которые мы слушаем, как, знаете, сегодня очень много геймеров, люди, увеселительные какие-то программы слушают, в танчики поиграться. Я говорю, ну и во что твоя жизнь превратилась? Теперь ты сидишь в настоящем танчике. Когда я тебе говорил, надо время Богу уделять, а ой, у меня тяга в игры играть. До Бога тебе времени не было. Или тебе было веселиться, там, Марвелов смотреть. И теперь у тебя такие Марвелы, что ты говоришь, это сон или это реальность. Кто тогда в этом виноват? Бог виноват? Или человек виноват, которому Бог кричал и кричит годами или даже десятилетиями? Бог, Он говорит, что по Новому Завету вообще Бог дал каждому Духа Святого, и каждый настоящий христианин, он имеет Духа Святого для того, чтобы возвещать реальность. Для того, чтобы возвещать, еще раз говорю, реальность, действительно, Слово Божие, и Слово Божие четко оно говорит, что и как происходит, действительно, что грядет на этот мир, чтобы вразумлять людей. То есть пророческий дух. Поэтому давайте вернемся, дорогие, в реальность. Благословит вас Господь. Аминь. Это Законы Божьи ⁇ это заповеди Божьи, и ничто не изменилось. Или благословение и жизнь, или проклятие и смерть. Иисус отдал свою жизнь для того, чтобы все народы, они были призваны, они были избраны, они стали детьми Божьими, они имели жизнь, вечную и благословение и спасение. Каждый человек, и все народы. Аллилуйя! Слава! нашему Господу Иисусу Христу. И спасибо за милость и за благодать, которую явил нам Отец Небесный. Аминь.